Что бы вы сделали, опылившись у кресле тренера, мы предлагаем ему примирить эту роль на себя и попробовать оценить и следующую участницу на ослеп Первый раз в жизни на сцену я вышла в 5 лет. И, в принципе, оглядываясь назад, я понимаю, что по-другому просто быть не могло, потому что это моя жизнь и пение ⁇ это все. Залог моего успеха ⁇ это профессионализм, это техника пения и, конечно же, харизма и энергетика, та, которая от меня исходит. Так сколько энергии нужно, чтобы звездные тренеры не втримались и а натиснули кнопки? А теперь осталось собраться и показать, на что я способна. зовут Ульяна Рудакова, мені 32 года, і я із Гурана Маріуполя. Перед нами переможниця одного з народних талант-шоу. Вона давно відома на всю країну завдяки виступу з Потапом і Настю Каменських. Ми проработали з ними більше двох місяців в місті. У нас було трійок. двое. Руслана и Стас. Я их Ульяна Рудакова Ульяночка, я шоці голос супер, сильний, потужний, експресія, драйв, енергетика. Ну все відчувається, мене просто вставило. Вставило все, що пов'язано з вокалом. Ти, ти виклала сьогодні на цій сцені? Я би я би вискочила і з тобою, поспівала задоволенням. Молодші нам співати Молодчинка, я натиснула, Сегодня. правда, другою кнопочкою, але. Вот, Стас меня выпердил. Блин. А знаете, вот вы когда пели, я понял, что вам необходимо дать шанс просто. Вы как бы всем своим нутром показали. Мы переглядались, да, переглядали. мы переглядались, мы чувствовали, что... Я хочу вот, поэтому вот, не Чего нажать... Что взять на проект. Было бы просто преступление не нажать на кнопку и не дать вам этого шанса. А теперь вам нужно выбрать среди двух таких интересных тренеров. протяжении месяца месяц, преследует один и тот же сон, честно, не вру. И вот на этом сне мне снится, как Руслана поворачивается. Как поворачивается? Я всегда склонна все-таки идти по сердцу, и потому что подсказывает мне интуиция. Вы Нет. Было бы проще, я бы знала, чем это закончится. Улянка, мы всех порвем. Я очень хочу работать с вами. Круто. На шоу «Голос Краины» справджуются сны найкращих вокалистов. Почему вы выбрали все-таки действительно именно Руслана? Какая причина, кроме сна? Uh, у человека огромная энергетика. Uh, человек прошел огромный путь, начиная от самого начала и того, что, вот, что сейчас. Очень ну дай вам Бог, вам. пусть одна победительница научит еще одну потенциальную победительницу, потенциальную победительницу проекта "Голос Краины". Удачи вам. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Виталий. Спасибо. Спасибо, Спасибо, Ульяна.